Привет, ребята! У меня такая необычная новость, то что через одну ночь, для вас это сейчас непонятно, когда я этот ролик выложу, я уже буду там. Но скоро будет бум. Вот тут эта штука, да, я ее уже первый раз ее отправляла. Это свершилось. И я запускаю для меня где-то, дневный срок, а для вас короткий шорт. Погнали. Ой, да блин. Красота. Они походу начали. Ту-дум.